Здравствуйте, с вами Фотич. И опять очередная посылочка. Сейчас мы ее распакуем и посмотрим, что нам прислали. Коробочка от Huawei, а внутри у нас Lenovo. Легендарный когда-то Lenovo P780. Микросхема памяти снята. И сейчас мы ее вычитаем программатором.
Посадочное место подготовлено, микросхема накатана. Сейчас мы ее поставим на свое место. Сейчас плату поставим в корпус телефона и попробуем его включить. Телефон собран. Нажимаем кнопку включения и ждем. Как видите, телефон запустился. Хочу напомнить, что в данном аппарате мы заменили микросхему памяти. Как видите, телефон работает. До 21 квітня 2021. На этом, я считаю, наш ремонт закончен. С вами был Фотич. Видео снималось для каналов Moviservice Info и Allsy Mobile.